السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Азур говорит, рассказывая о том, что у обетованного Мессии мир ему была привычка трудиться, что он был очень трудолюбивым, Хазрат, обетованный реформатор, рассказал о том, что он делал для сохранения своего здоровья и для того, чтобы оставаться активным. Хазрат, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказывает, он не был ленивым, а был очень трудолюбивым. И несмотря на то, что ему очень нравилось быть в одиночестве, он никогда не боялся прилагать физических усилий. Неоднократно случалось так, что когда он был в путешествии, он сажал своего слугу на лошадь, а сам проходил пешком по 20-25 миль и доходил до места назначения. Более того, Хазрат, обетованный Мессия мир ему, часто путешествовал пешком и редко ездил. И эта привычка ходить оставалась у обетованного Мессии мир ему до конца жизни. И даже в возрасте более 70 лет, когда у него были тяжелые болезни, он ежедневно совершал прогулки протяженностью в 4-5 миль и иногда и в 7 миль. Обетованный Мессия мир ему рассказывал, что иногда до молитвы фаджр он совершал прогулку до деревни Батала, которая находится на расстоянии почти 5,5 миль от Кадьяна. И когда он добирался до Баталы, которая находится на той же дороге, что и Кадьян, наступало время молитвы фаджр, и там он совершал молитву фаджр. Так что это является примером для нас, особенно для тех, кто посвятил свою жизнь служению общине и в первую очередь для миссионеров. Для того, чтобы они могли сохранить свое здоровье и повысить такое качество, как выносливость. Для того, чтобы сохранить свое здоровье, они должны сделать своей привычкой совершать физические упражнения. Если из-за недостатка времени или по каким-то другим причинам они не могут заниматься быстрой ходьбой, то необходимо некоторое время заниматься физическими упражнениями. Физическое состояние некоторых молодых миссионеров показывает, что они не занимаются физическими упражнениями.
Когда у них спрашивается об этом, то они говорят, तो कहते हैं कि वर्जिश что करते да, некоторое время они не занимаются физическими упражнениями. जितने बड़े काम Те великие дела, которые возложены на миссионеров, требуют от них, के स्पुर्द हैं чтобы они постоянно уделяли внимание физическим упражнениям для того, чтобы сделать себя более активными и здоровыми. की तरफ बाकायदा तवज्जो देनी चाहिए हमारे Те наши миссионеры, которые отучились в ахмадийских университетах в западных странах, के после окончания своей учебы едут в Брабву для воспитания. И там проводится тестирование их физического состояния. डॉक्टर नूरी साहब Доктор Нури, который является специалистом по сердечно-сосудистым заболеваниям, написал мне: कि माशाल्लाह Маша Аллах, во всех аспектах они очень хорошие миссионеры, इनमें बहुत से ऐसे но у многих из них есть избыточный वजन вес. के लिहाज से Они должны обратить на это внимание, потому что после того, как они приступают к практической деятельности, तवज्जो देनी चाहिए они еще меньше уделяют этому внимания. मैदान अमल में जाकर तो और भी ज़्यादा इस लिहाज से В этой связи нашим миссионерам и людям, посвятившим свою жизнь служению религии, बस एक तो हमारे надо регулярно совершать физические упражнения. को किसी न किसी किस्म की वर्जिश जरूर करनी चाहिए И во-вторых, в этих западных странах очень распространена нездоровая еда, которую эти люди сами называют вредная еда, जिसको junk food, जो खुद भी мусорная еда. इससे परहेज करना चाहिए Они должны воздерживаться от ее употребления. बस इसका भी ख्याल रखें Так что на это тоже обращайте внимание. अगर अकेले हैं बात इतना वक्त तो मिल ही जाता है बात Если вы живете один, и ваша семья еще не с вами, अगर то вы должны хотя бы немного готовить сами. खाना पकाना भी मुरब्बी को आना चाहिए Как бы то ни было, на это надо обращать внимание. बहरहाल इस तरफ तवज्जो देनी चाहिए Я не только вас увещеваю, я сам, по милости Аллаха, регулярно занимаюсь физическими упражнениями на велотренажере или на других тренажерах. दूसरी मशीनों पे И Всевышний Аллах дает мне возможность заниматься этим. बहरहाल Как бы то ни было, нам нужны здоровые миссионеры и люди, посвящающие свои жизни служению религии. इस लिहाज से И они должны обращать внимание на то, чтобы не проявлять беззаботность по отношению к своему здоровью и не быть ленивыми, чтобы они смогли выполнять свои обязанности должным образом. रंग में सरंजाम दे सके Хазрат, обетованный реформатор, рассказал еще об одном событии, произошедшем с обетованным Мессией мир ему. और वाकया В настоящее время с помощью громкоговорителя мы можем далеко донести свои слова, किया है и по этой причине у нас нет привычки говорить громко. वगैरह के जरिए से हम Или мы говорим громко до какого-то определенного уровня. और इस वजह से हम में से बहुत सौ को ज्यादा ऊंचा बोलने की У проповедников и миссионеров до того, как они приступают к практической деятельности, खास तौर पर должна быть практика говорить громко. हमने बाज़ दफा Потому что иногда нет громкоговорителей, तबलीग करनी особенно в бедных странах. याद रखना चाहिए कि उनको ऊंचा बोलने की प्रैक्टिस करनी चाहिए बाज़ दफा साउंड सिस्टम नहीं मुहैया होता В давние времена не было таких средств, как громкоговорители, чтобы донести до людей свои слова. पुराने ज़माने में आवाज़ पहुंचाने का जरिया नहीं Донести свои слова для толпы людей было очень трудно, и надо было приложить большие усилия. मुश्किल था और इसलिए लोग प्रैक्टिस भी करते थे कि आवाज़ ऊंची करें И для того, чтобы сделать свой голос более громким, इस्लाम люди тренировались. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, в обычных ситуациях говорил очень спокойно. आवाज़ में मुखातब हुआ करते थे И Хазрат, обетованный реформатор, описывая состояние обетованного Мессии мир ему, इस्लाम की तालीम когда ему было необходимо сообщить людям об учении ислама, рассказывал. इसका एक नक्शा Когда Хазрат, обетованный Мессией мир ему, выступал с лекцией в Лахоре, это было в самом большом зале Лахоре, लाहौर में जब तकरीर и он был заполнен людьми. तो लाहौर का सबसे वसी Людей было так много, что пришлось даже открыть двери. आदमियों से भरा हुआ था И снаружи даже были установлены палатки, и они тоже были заполнены. बल्कि बाहर कनातें लगाई गई
और वो भी सामईन से भर गई। Вначале, как обычно, голос обетованного Мессии, мир ему, был тихим. आपकी आवाज И по этой причине некоторые люди даже подняли шум. ने कुछ शोर भी किया, Но потом, когда обетованный Мессия мир ему начал свое ऐसा выступление, मालूम होता था его голос зазвучал подобно आसमान से कोई трубному глазу с неба. बुलाया जा रहा है और लोग И все люди были поражены этим. तो आवाज की बुलंदी फरमाते हैं कि आवाज की बुलंदी Далее обетованный реформатор говорит о том, के что громкий голос является важной частью религиозного служения. बाज़ दफ़ा दीनी खिदमत के लिए आवाज को बुलंद करना पड़ता है। Иногда приходится повышать голос для религиозного служения. इसलिए इस लिहाज से भी В связи с этим нам надо обратить на это внимание, особенно тем людям, на которых возложена эта обязанность. Иногда некоторые люди выражают свое беспокойство о том, बाज़ लोग что уровень их доброжелательности меняется. Это хорошо, что человек анализирует себя, почему понизился уровень его доброжелательности или его интерес к проявлению добра или к поклонениям, и он беспокоится о том, чтобы это состояние не продолжалось долго, и беспокоится о том, как это можно вылечить. ये हालत जो मुझ में नेकी की कमी की है, Как бы то ни было, जो это хорошо. शौक Но иногда бывает так, что это не является каким-то недостатком. ये जायजा लेता रहे कि Дело в том, что уровень доброжелательности иногда уменьшается и иногда увеличивается. उसके इलाज की फिक्र करे। Святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ये बड़ी अच्छी однажды пришел его сподвижник и сказал: «О посланник Аллаха, я стал лицемером. Когда я сижу с вами, у меня одно состояние, когда я ухожу от вас, мое состояние меняется». Азур поясняет, नेकी और это означает, что состояние доброты и состояние чистоты моего сердца जो не остается таким, каким оно бывает тогда, когда я нахожусь рядом с вами. आती जाती रहती है। Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ответил: पास भी एक शख्स это является признаком верующего человека. आया कि यार रसूल Ты не являешься лицемером. मैं तो मुनाफिक हूँ। Так что это было действие той святой силы святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, которое влияло на тех людей, которые приходили к нему с чистым сердцем для того, чтобы научиться чему-то у святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, आपकी सोबत में и повысить уровень своих отношений с Аллахом. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया Когда они находились в обществе святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, эта сила действовала. А когда они уходили от него, их состояние менялось. जाहिर है आपकी कुव्वत कुर्सी और आपकी सोबत ने Но сердце этого сподвижника испытывало страх перед Аллахом и было искренним. आपके पास बैठने वाले И по этой причине у него вызывало беспокойство то, чтобы этот уровень добра в нем не уменьшался, के लिए बैठते и это не отдалило его от религии. थे ताल्लुक के दर्जे Он боялся, чтобы в нем не появилось никакого лицемерия, फिर बाहर जाके и когда в человеке есть такое чувство, то человек для улучшения своего состояния обращает свое внимание к молитве и к истигфару, и спрашиванию прощения у Аллаха. इसलिए उनको फिक्र पैदा हुई कि नेकी में कमी की हालत कहीं लंबी ना होती चली जाए और होते होते मुझे दीन से दूर ना कर दे। Относительно этого Хазрат обетованный реформатор рассказал: ये सोच थी सहाबा की। иногда некоторые дети остаются здоровыми благодаря чрезмерной заботе о них, их матерей. इस्तिगफार से Когда у ребенка небольшая болезнь, его мать считает ее очень серьезной и уделяет серьезное внимание ее лечению. И в результате этого эта болезнь не развивается до серьезного заболевания. कि हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम Но некоторые матери бывают такими, что они узнают о болезни своих детей тогда, когда она становится уже опасной, की वजह से ठीक रहती и ее बывает трудно вылечить. उसे जरा से भी तकलीफ हो बच्चे को Так что чрезмерное внимание матери к своим детям тоже является полезным. और इसका नतीजा ये होता है Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: करवाती है और чрезмерное внимание матери к здоровью своего ребенка является очень полезным. बढ़ने से और खतरनाक होने Точно так же,
чрезмерное внимание к своему духовному состоянию тоже является очень полезным. Например, если уровень духовного состояния уменьшается уровень поклонения, уменьшается уровень совершения добрых дел, и человек проявляет чрезмерное опасение относительно того, что по этой причине он удаляется от Аллаха, то это тоже является для него полезным. Таким образом, человек готовится к отражению опасности и защищает себя от нападения. Так что в действительности только те люди являются людьми, увеличивающимися в совершении добрых дел и сохраняют свое духовное состояние в соответствии с повелениями Всевышнего Аллаха, которые, подобно матери, беспокоятся о том, не являются ли недостатки в их молитвах и поклонениях результатом их слабости и греха. И из-за этого они не стали теми духовно больными, и их болезнь не зашла так далеко, что ее невозможно вылечить. Сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, были теми счастливыми людьми, которые, когда они беспокоились о своем духовном состоянии, приходили к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и с помощью святой силы святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, получали исцеление. И мы тоже должны беспокоиться о своем духовном состоянии, и мы должны использовать для этого такие средства, как поклонение, молитвы и истигфар. И с помощью этих средств исцелять себя. Если мы проявляем чрезмерное беспокойство о своем духовном состоянии, то это лучше, чем беззаботность. Потому из-за беззаботности иногда бывает так, что люди отдаляются от Аллаха и постепенно отдаляются от религии. И потом они становятся такими духовно больными, которых невозможно вылечить. Так что в этой связи мы должны уделять этому особое внимание. Хазрат Обетованный Реформатор однажды рассказал об особенностях проявления людьми таких чувств, как радость и грусть. Например, если у кого-то в доме предстоит свадьба, то если для этого радостного события ему приходится взять в долг, то он берет в долг и старается радоваться. И все его близкие тоже участвуют в этом радостном событии. Но для тех людей, которые не имеют никакого отношения к этому радостному событию, радость этого человека или членов его семьи или его близких, или то, что они прилагают усилия ради этого радостного события, или берут в долг ради этого радостного события, не имеет для них никакого значения. Какая им разница, радуется ли кто-то или нет, берет ли кто-то для этого в долг или нет. Или если умирает кормилец семьи, то в доме наступает траур. Но для тех людей, которые не имеют к нему никакого отношения, его смерть безразлична. Тысячи людей умирают каждый день, и об этом сообщается. Но несмотря на то, что мы узнаем об их смерти, по той причине, что мы их не знаем, мы не испытываем особых чувств. Но когда умирает кто-то из наших близких, мы испытываем большую боль. Есть такие люди, которые причиняют другим боль. Это воры, террористы, и их смерть у определенного слоя общества вызывает радость.
но у их родственников это вызывает печаль. बावजूद उनके बारे में इल्म Хазрат обетованный реформатор говорит, что это является एहसास नहीं होता необычным проявлением чувств, размышление над которым вызывает в человеке особое состояние. एहसास होता है फिर बाद ऐसे भी होते हैं जो लोगों को लिए Одна и та же вещь для кого-то является временем радости и спокойствия, करते हैं но у других вызывает состояние траура. एक तबके को बल्कि अफसोस के बजाय खुशी हो रही होती है Но есть много тех, кому безразличны радости и печали других людей. मुस्लिम मौद रज़ियल्लाहु बयान फरमाते हैं Хазрат обетованный реформатор сказал, का что Хазрат обетованный Мессия мир ему объяснил ему эту тему одним предложением. एक बात Хазрат обетованный Мессия мир ему регулярно читал газеты. वाहिद И это тоже является наставлением для тех людей, के लिए на которых возложена ответственность совершать религиозные дела. और बहुत से ऐसे होते И हैं в этом для них содержится урок, что они должны регулярно читать газеты फरमाते हैं कि и просматривать все новости. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम Хазрат обетованный реформатор рассказал, सिखाया था что обетованный Мессия мир ему регулярно читал газеты. फरमाते हैं कि हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम बकायदा И в один из дней, पढ़ा करते в 1907 году, во время чтения газеты, он позвал меня, हमारे उन लोगों के लिए Махмуд, и позвал меня таким голосом, словно этого требовало какое-то срочное дело. पढ़ने चाहिए Когда я пришел к वो нему, भी देख लेना चाहिए Хазрат обетованный Мессия мир ему прочитал мне новость о том, पढ़ा करते थे что один человек, имени которого я не помню, умер. Услышав это, और पढ़ते हुए मुझे आवाज़ я рассмеялся и сказал, महमूद мне это безразлично. आवाज़ इस तरह दी कि जैसे कोई जल्दी Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал, मुस्लिम सामने в его доме траур, а ты говоришь, что тебе это безразлично. कहते В हैं чем причина этого? तो आपने मुझे खबर सुनाई एक शख्स मुझे इसका नाम याद नहीं Обетованный реформатор говорит, причина этого была в том, что печаль того, с кем тебя не связывают никакие отношения, हज़रत साहब ने не оказывает на тебя никакого влияния. पढ़ा होगा और तुम И его радость тоже не оказывает на тебя никакого влияния. मुस्लिम फरमाते हैं इसकी क्या वजह Хазрат обетованного реформатор рассказал об этом во время ना हो никаха сына первого халифа обетованного Мессии, Хазрата Мия Абдус-Салам Сахиба. तो उस खुशी का असर नहीं होता И Хазрат обетованный реформатор, выражая свои эмоции по поводу этого события, рассказал о том, как бы радовался этому событию Хазрат первый халиф обетованного Мессии, की बात है если бы он был жив, कि и как много бы он молился, и глядя на него, другие люди тоже обратили бы свое внимание к молитве. और फिर हज़रत मुस्लिम मौद ने अपने जज्बात का इजहार इस तरह फरमाया Это событие и мысль об этом вызывает в сердце особое чувство. किस तरह खुशी मनाते खुद किस कदर दुआएं करते Радостное событие любимого близкого человека вызывает особые чувства. किस कदर दुआओं की И мысль об этом создает особые чувства. फरमाया ये मौका और ये सोच То, как молился бы этот любимый человек за своих близких, вызывает у нас волну радости во всем теле с головы до ног. खुशी का मौका हो तो ये खास हरकत पैदा करती है Поэтому следует запомнить, что за тех, кто оказал вам благодеяние, и за их потомков надо молиться по-особенному. हमारे अपने करीब Мы должны ощущать каждую их радость и грусть. И вообще мы должны ощущать радость и грусть каждого члена общины, सर से потому что община является единым организмом. बस И мы можем ощущать это только тогда, когда будем ощущать радость и боль каждого члена общины. И это является средством для создания единства в общине. दुआएं करनी चाहिए खुशी और गमी के मौके में उनको महसूस करना चाहिए Хазрат обетованный реформатор рассказал об одном событии, из которого видно, каким было повиновение Хазрата первого халифа, да будет доволен им Аллах, обетованному Мессии мир ему. जब हम हर फर्द Хазрат обетованный реформатор рассказал, को महसूस भी करें я помню, что когда Абдуль-Хаким Фати-Алви, ये चीज़ है отступник, был мусульманином Ахмади, जरिया первый халиф обетованного Мессии очень любил его, и он тоже испытывал к нему особые чувства. क्या ध्यान फरमाते हैं И даже когда он начал противодействовать обетованному Мессии мир ему, он написал, रज़ियल्लाहु के मुतल्लिक़ в вашей общине, то есть в общине обетованного Мессии мир ему, никто не показывает примеров сподвижников святого пророка,
мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, кроме Маулви Хакима Нуруддина. Этот человек является достойным того, чтобы община гордилась им. Хазрат обетованный Мессия мир ему говорил, что Абдул-Хаким Патиалви написал толкование Корана, в котором он многое написал, получив эти знания от первого халифа обетованного Мессии. Обетованный реформатор продолжает: когда Абдул-Хаким Патиалви объявил о своем отступничестве, то я видел, что Хазрат, первый халиф обетованного Мессии, находясь в состоянии беспокойства, сразу позвал своих учеников и сказал: «Быстро уберите тафсир Абдул-Хакима из моей библиотеки». Первый халиф обетованного Мессии сказал: «Не дай Бог, чтобы из-за этого тафсира Всевышний Аллах был недоволен мной». Несмотря на то, что в этом тафсире толкование многих аятов он написал после того, как он спросил об этом у первого халифа обетованного Мессии, но из-за того, что на него пал гнев Аллаха, и он стал отступником, Хазрат первый халиф обетованного Мессии убрал его тафсир из своей библиотеки, думая, что он может загрязнить другие книги его библиотеки. Так что это сильное религиозное чувство и страх перед Аллахом является примером для нас. В общине есть некоторые люди, которые выражают претензии к общине, когда они наказываются или против них выносится судебное решение суда общины. И они говорят: со мной поступили неправильно, и с таким-то человеком поступили по-другому, и ему оказали покровительство. Такого рода претензии не являются новым явлением. В каждое время есть такие претензии, и такие люди были раньше, и есть они и сегодня. И рассказывая о таких людях, Хазрат обетованный реформатор говорит: в действительности для исправления системы должен существовать определенный круг единства взглядов. Возможно, что какое-то разногласие выглядит большим, но оно не создает смуты в общине. И человеку, имеющему такое мнение, разрешено находиться в общине. Но есть другой человек, которого выгоняет из общины по причине того, что, хотя его разногласие и является меньшим, но оно создает смуту в общине. Однажды один человек спросил у обетованного Мессии мир ему: «Я был шиитом и только что пришел из шиизма. Я считаю, что Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, имеет более высокий статус, чем Хазрат Абу Бакр Сиддик, да будет доволен им Аллах, и Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, потому что во мне до сих пор сохранилось влияние шиизма. Могу ли я, имея такое верование, подписать баят?» Хазрат обетованный Мессия мир ему написал: «Вы можете подписать баят». Хотя в других случаях Хазрат обетованный Мессия мир ему изгонял некоторых людей из Кадияна, причина этого была только в том, что они не участвовали в коллективных пятикратных молитвах, и в их компаниях курили кальян и вели пустые разговоры. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, пишет: «Сейчас скажите, что является большим недостатком? Считать Хазрата Али, да будет доволен им Аллах, выше Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, или курить кальян?» Несомненно, каждый скажет, что считать Хазрата Али, да будет доволен им Аллах, выше Хазрата Абу Бакра Сиддика, да будет доволен им Аллах, является большим недостатком, чем курить кальян. Но несмотря на то, что один человек имел это большое разногласие с его мнением, Хазрат обетованный Мессия мир ему дал ему разрешение подписать баят, а другим людям из-за того, что они курили кальян и насмехались, он приказал уйти из Кадияна.
Хотя обетованный реформатор рассказал, что на одном мероприятии, когда в Кадьян приехал посол Турции Хусейн Ками, и по этому случаю был организован прием. Хазрат обетованный Мессия мир ему организовал курение кальяна. Хазрат обетованный реформатор рассказывает: «Я был маленьким, но я хорошо помню, что на одном из собраний Хазрат Маулви Абдуль Карим Сахиб, да будет доволен им Аллах, сказал: эти люди привыкли курить кальян, и если мы не организуем это, то они будут испытывать неудобства». На это Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: в этом нет ничего страшного. Это не является такой запрещенной вещью, как алкоголь. Таким образом, одного человека Хазрат обетованный Мессия мир ему выгнал из общины из-за употребления той вещи, в отношении которой нет такого запрета, как алкоголь, а с другой стороны, тому человеку, который считал, что статус Хазрата Али, да будет доволен им Аллах, выше, чем статус Хазрата Абу Бакра Сиддика, да будет доволен им Аллах, он разрешил подписать баят. Хотя у самого обетованного Мессии мир ему было такое вероубеждение, что Хазрат Абу Бакр Сиддик, да будет доволен им Аллах, имеет более высокий статус, чем Хазрат Али, да будет доволен им Аллах. Хазрат обетованный реформатор говорит: в действительности некоторые вещи являются незначительными, но при некоторых обстоятельствах они вызывают большие смуты, а некоторые вещи являются значительными, но при определенных обстоятельствах являются малозначащими. Одним словом, иногда значительная вещь остается без внимания, а на маленькую вещь, по причине того, что он создает смуту, обращается внимание. Некоторые люди неразумно выдвигают возражения, и их целью является только возражать. Когда некоторые люди наказываются, то многие люди начинают защищать их и говорить слова в их защиту, хотя они не знают истинной причины, по которой они получили наказание. Поэтому им не следует вмешиваться в это дело и не следует ходатайствовать. Однако, когда система общины рассматривает их дело и считает, что их надо простить, то они прощаются. Такие возражения есть и сегодня. Они совершают неподобающее дело и вследствие этого получают наказание. Но вместо того, чтобы исправляться, они начинают говорить что-то против общины. И затем они твердо заявляют: мы не будем меняться, но система общины должна включать нас в себя. Здесь я хочу объяснить, что Хазрат обетованный Мессия мир ему, безусловно, предоставил турецкому дипломату кальян, который он хотел покурить. И это не является харамом, как об этом сказано выше. Но Хазрат обетованный Мессия мир ему ненавидел кальян, и иногда он проявлял к нему очень большую ненависть. О том, какие средства можно использовать для проповедования и каким образом их использовать, Хазрат обетованный реформатор однажды рассказал: сейчас отдел по проповедованию проповедует посредством памфлетов, раздавая брошюры и памфлеты. Однако община не может поддерживать это долгое время. Во время Хазрата обетованного Мессии мир ему проповедование осуществлялось посредством объявлений. Эти объявления размещались на 2-4 страницах, и по поводу этих объявлений в стране поднимался шум. В то время было опубликовано очень много объявлений. Иногда публиковалось по 1-2 тысячам объявлений, а иногда по 10 тысяч. По сравнению с тем временем, община выросла в десятки тысяч раз, и количество публикаций о нашей общине должно увеличиться в 50-100 тысяч раз. И затем эти публикации будут привлекать к себе внимание людей. По милости Всевышнего Аллаха, иногда эти публикации доходят до миллионов людей, и эти публикации оказывают также влияние на людей в других странах. Из Америки пришла новость о том,
что одно шведское новостное агентство отправило к представителю нашей общины своего сотрудника, и он сказал, что сейчас в Швеции люди обращаются к исламу. Поэтому я захотел узнать об этом, и мы хотим взять у вас интервью. По причине моего визита в Швецию благовестие ислама дошло до сотен тысяч людей. Одним словом, посредством публикаций, новостей или пресс-релизов, послание ислама получает широкое распространение. И это невозможно сделать в таком объеме посредством распространения литературы. Хазрат, обетованный реформатор, продолжает. Если раньше объявления публиковались 12 раз в год, то сейчас они должны публиковаться хотя бы 3 раза в год объемом 2-4 страницы. Но их тираж должен составлять сотни тысяч. И в итоге мы узнаем, какое влияние эти объявления окажут на людей. Сейчас, когда наши публикации распространяются тиражами сотни тысяч экземпляров, мы видим, какое это оказывает влияние. Некоторые люди говорят, что нет пользы от публикации в газетах. Это неверно, потому что публикации в газетах очень полезны, потому что благодаря распространению газет люди знакомятся с общиной. Посредством газет за один день об общине узнает большее количество людей, чем за 2 месяца распространения литературы общины. В настоящее время, по милости Всевышнего Аллаха, посредством газет информация об общине распространяется, и это происходит во многих местах. В этом деле большую роль играет отдел, отвечающий за печатные и электронные средства массовой информации. И это дело широко распространено по всему миру. Одним словом, отдел по проповедованию тоже должен пользоваться этими возможностями. Они должны посредством этого распространять истинное послание ислама все дальше и дальше. Недостаточно сделать одну публикацию и остановиться на этом. Наоборот, отдел по проповедованию должен проповедовать, используя эти средства. Используйте это для проповедования и ищите также и другие способы. Однажды Хазрат, обетованный реформатор, написал статью о воспитании детей, в которой он привел рассказ обетованного Мессии мир ему. Он написал: 5 сентября 1898 года, после молитвы Аср, по моей просьбе, Хазрат, наш имам, мир ему, по моей просьбе рассказал мне эту притчу, из которой узнается, что благодаря упованию на Аллаха, убежденности в Нем и истинной богобоязненности, человек становится заслуживающим того, что Всевышний Аллах сам становится его покровителем, и он удовлетворяет его нужды таким образом и оттуда, что никто не знает. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, рассказал следующую притчу. Однажды какой-то святой человек отправился в путешествие через джунгли, где жил один грабитель, который грабил всех путников. По своей привычке он хотел ограбить и этого святого человека. Но этот святой человек сказал ему: «И в небе удел ваш, и то, что обещано вам. Но при условии, что вы совершаете добродетели, уповаете на Аллаха и избираете богобоязненность. Оставьте грабежи, и Всевышний Аллах сам удовлетворит ваши нужды». Это оказало очень сильное влияние на грабителя, и он не ограбил его, и начал поступать согласно его наставлению. И наступило такое время, когда ему подавали разнообразную пищу на золотой и серебряной посуде. Хазур говорит, то есть, когда оставил грабежи и стал уповать на Аллаха, наступило такое время, когда ему подавали пищу на золотой и серебряной посуде. आगे उस कहानी का किस्सा ये है कि यहाँ तक कि सोने चांदी के बर्तनों में उसे उम्दा किस्म के खाने मिलने लगे। कहाँ तो वो चोरियाँ किया करता था। Обетованный Мессия мир ему продолжает. После того, как он заканчивал трапезу, он бросал эту золотую и серебряную посуду на заднюю часть двора.
И однажды тот же самый святой человек проходил мимо его дома, и, увидев его, этот грабитель, который уже стал добродетельным и богобоязненным, рассказал этому святому человеку всю свою историю и попросил его, чтобы он рассказал ему еще какой-нибудь аят. И святой человек процитировал следующий аят: «И клянусь владыкой неба и земли, воистину это, несомненно, истина». Услышав эти святые слова, его сердце создалось такое величие Всевышнего Аллаха, что он затрепетал и ушел из этой жизни. Эту притчу Хазрат обетованный Мессия мир ему рассказывал 8- и 10-летнему ребенку, и затем этот ребенок, став взрослым, пишет свои статьи для детей, что Всевышний Аллах — это истина, и Он святой и истинный Бог. И Он взращивает и воспитывает нас. Одним словом, бойтесь этого Бога и уповайте на Него, и избирайте добродетель. Во время Хазрата обетованного Мессии мир ему уровень детей был таким, что им давали такие уроки, которые сейчас трудно понять даже взрослым. Одним словом, нам надо запомнить, что мы должны стараться поступать согласно богобоязненности. Мы должны быть так убеждены в сущности Всевышности Аллаха, что считать Его своим владыкой, который взращивает нас и воспитывает. Он истинный, и Он святой Бог. И мы должны страшиться Его и просить Его каждое мгновение и поклоняться Ему, и всегда уповать на Него. Все это и является добродетелью, которую должен избирать каждый мусульманин, и верить в это и поступать согласно этому. Одним словом, этот урок важнее для взрослых, чем для детей. В настоящую эпоху, когда мы забываем эти вещи, некоторые люди отдаляются от богобоязненности, и вместо Всевышнего Бога они уповают на людей. Они должны запомнить, что необходимо уповать только на сущность Всевышнего Аллаха. Одним словом, пусть Всевышний Аллах создаст во всех нас эту богобоязненность. После пятничной молитвы я совершу заупокоенную молитву по двум покойным, в отсутствии тел покойных. Первый из них — это господин Аль-Хаджу, доктор Идрис Бангор. Он был первым заместителем главы Ахмадийской мусульманской общины Сьерра-Леоне. Он скончался 3 мая 2016 года после кратковременной болезни. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Ахмадият он принял в городе Бу во время своей учебы в школе. В 1966 году он удостоился чести служить общине в должности члена комитета правления Ахмадийской мусульманской общины Сьерра-Леоне. Он обрел возможность вплоть до своей смерти служить общине на разных должностях. В течение длительного времени он служил общине в качестве первого заместителя главы Ахмадийской мусульманской общины Сьерра-Леоне. Он был успешным проповедником. Посредством него многие люди приняли Ахмадият. Несмотря на то, что его дом находился далеко от мечети, молитвы Фаджр, Магриб и Иша он совершал в мечети. Свои выходные дни с утра и до молитвы Аср он проводил в мечети. Находясь там, он изучал священный Коран и совершал дополнительные молитвы. Он регулярно совершал пятничные молитвы и постоянно слушал пятничные проповеди халифа времени посредством МТА. Он постоянно изучал книги обетованного Мессии мира. Он помогал каждому нуждающемуся человеку. По профессии он был врачом. Тем не менее, он посвятил всю свою жизнь служению общине. Региональный миссионер из города Бу пишет: «Когда к нам приходили люди с просьбой о помощи, я всегда послал их к покойному доктору. Не было так, чтобы он не помог кому-то. Он помогал всем. Он был очень добрым и кротким человеком. Он лечил людей, посвятивших себя служению религии, с огромным вниманием. Он отдавал им все свои лекарства и препараты, просил их молиться за него. Бедных людей он лечил бесплатно. Он оплачивал им обратный проезд. Он
Он сделал операции на почке многим людям. Когда к нему приходили больные, несмотря на то, что он сам находился на больничной койке, он отправлял их в больницу и оплачивал их расходы. Посредством него Ахмадият принял доктор Аль-Хадж Шейху Таму. Этот доктор подарил общине участок земли. Когда об этом узнал доктор Бангора, он сказал, несмотря на то, что он пришел в Ахмадият позднее других людей, в качестве жертвователя он продвинулся дальше них. Затем доктор Бангора в центре города приобрел участок для строительства мечети и подарил его общине. Кроме того, он пожертвовал 35 миллионов леонов для строительства мечети. Покойный любил Ахмадият. Он искренне молился за халифов общины. Он был муси. Он принимал участие во всех программах общины. Эти люди жили в далеких странах. После принятия Ахмадията, по милости Всевышнего Аллаха, они обрели развитие в своей вере. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степени в раю и сохранит Ахмадият среди его потомства. Пусть будет так, чтобы они обрели преданность. Имя второй покойной, по которой будет совершена заупокойная молитва, госпожа Мансури Бегим. Она была супругой господина Халида Сайфулы Хана, заместителя главы Ахмадийской мусульманской общины Австралии. Она умерла 21 июля 2016 года в Австралии. Инна лилляхи ва инна илейхи раджиун. Она регулярно совершала пятикратные молитвы и молитву тахаджуд. Она постоянно возносила мольбы. Она всегда проявляла ревностное чувство по отношению к Ахмадияту. Она очень любила институт Ахмадийского халифата. Она была святой и добродетельной женщиной. Даже находясь в больнице, она беспокоилась о своих молитвах. По причине своей болезни она иногда забывала слова молитвы, поэтому просила своего мужа напоминать ей их. Она обрела возможность служить общине в должности главы женской организации Ахмадийской мусульманской общины Австралии, в Ливии, в городе Кербеля в Пакистане, а также в квартале Сивалейн в Лахоре. Она создавала свою команду и работала вместе с ней. Она с большой любовью относилась к священному Корану и постоянно изучала его. Она облучала священному Корану не только своих детей, но и других детей. Она была мусия и с большим желанием платила свои взносы. До июля 2016 года ее взносы от имущества и доходов были оплачены. Она оставила мужа, 2 сыновей и 3 дочерей. Все ее дети служат в общине в разных сферах. Один из ее сыновей по имени Умар Халид живет здесь. Он является главой Ахмадийской мусульманской общины одного из кварталов Лондона. Второй ее сын занимает должность секретаря офиса Вакф Джадид в Австралии. Пусть Всевышний Аллах возвысит ее степенями в раю. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует ее. Пусть в ее потомстве навсегда сохранится искренность и преданность. Аминь. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر